сколько масла накапала Азалия сковородку. Это как будто какие-то брызги от воды. Господи, и это хватит? А? Ты что, сколько килограмм скинул? Будешь делиться с моими подписчиками, что ты худеешь, или нельзя это снимать? Ты сразу определи границы свои. Видишь, я новое слово знаю. Я же сейчас книгу по психологии читаю. И мотивирующие эти слушаю. Как там? Что-то там слушаю. По YouTube. Ну давай, говори. Что, можно мне снимать такое или нет? Сразу определи свои границы. Договоримся. Нет, записываю завтрак. Записываешь завтрак? Угу. Почему записываешь завтрак? Ну, чтобы знать, что я ем и на сколько калорий. Заля в шоке открыла, а там пустые скорлупки. Фильтр нужно на кире галам такой. Да потому что лень мне выкидывать. А потом весь ошай тулга пустой, корочкаларман от купей. Потом весь хаутом отоштаем такой. И сколько ты в день должна съесть калорий? Я до 2000 калорий. 2000 калорий в день ты должна. До. До. То есть больше, меньше можно, больше нежелательно. Поэтому ты все высчитываешь, да? Да. Прямо берет ложкой вот так вот, в чашку кладет и взвешивает. Сейчас я вам покажу, какой странный завтрак Азалия готовит себе. Она сейчас ест вообще по-другому. Мою жирную пищу, мои салаты, ничего почти уже не ест. Ну, некоторые вещи ест, конечно. А ты мой вчера сникерс сожрала. Так ты же мне разрешила. А ты его посчитала? Да. Посчитала, да? Да. Его, значит, можно было есть. Целый батончик большой сникерс. Да. Который 250 калорий в одном батончике. Какого? Я говорю, преступление совершила. Кстати, вот как там Эльвира, Азалин тренер, высчитывает ей колораж, контролирует всю ее еду, и она не ограничивает ее в еде. Все можно по чуть-чуть. Но вчера мой сникерс весь сожрала. Я сейчас сникерс начала есть во втором. Почему? Потому что когда я очень сильно голодаю, да, мне головокружение начинается, я с собой сникерсы таскаю. Чтобы раз откусил, и более-менее становится. Смешиваешь яйца сколько надо, с творогом сколько надо. Ну, в зависимости от того, сколько есть хочешь. Не знаю. И жаришь. И Азалия каждый день почти яйцо с творогом жрет. Я ей говорю, давай кашу буду варить. Она не хочет каши почему-то. На яйца конкретно подсела. Я тоже раньше очень любила яйца. Я могла, знаете, сожрать, 5 яиц. Вот спокойно прям. Сейчас я не могу. Давай покажу этот завтрак Азалия. 1 яйцо, 1 столовая ложка творога. Боже, какая поставила Азалия, был кюе. Ну, поставь. Кюе, Азалия. И вот это все жарит на 3 каплях подсолнечного масла. И потом майла юхта. Это что за фигня полная какая-то? Мне нравится. Ну это вообще какой-то... Ну это же я буду есть, а не ты. А это знаешь, на что похоже? Это когда кофагна. Ой, мам. Я считаю, что если ты сидишь на диете, то тебе приходится себя ограничивать. Именно в каких-то продуктах и так далее. Конечно, когда ты считаешь калории, у тебя тоже есть какое-то ограничение, но оно скорее идет в сторону того, что ты ограничиваешь себя в калориях. То есть в любом случае будут такие дни, когда ты можешь есть какие-то продукты, и тебе от этого ничего не будет. То есть я как бы могу на ежедневной основе есть шоколадки, чипсы, если это входит в мой колораж. И зачастую я их не ем не потому, что, допустим, я боюсь, что я наберу лишних калорий, а потому что мне на первом месте это добрать белок. Потому что белок добрать сложно, надо есть много, чтобы его добрать. Можно я попробую вот этот твой сырочек? Идем как говорила моя бабушка, начала курс колоста. Мне хирург пластический посоветовал, сказал, перед операцией пока что можно проколоть колост. Ботокс нельзя, сказал. Что такое вообще колост? Кстати, да, что такое колост? Чем помогает колост? Стимулирует выработку собственного коллагена, восстанавливает его недостаток, что приводит к повышению упругости и эластичности кожи, разглаживанию морщин и улучшению общего качества кожи. Многие женщины написали, что они очень хорошо разглаживают рубцы. У кого было сильные прыщи, остались рубцы, оказывается, вот этот колосс очень сильно помогает. Они их
кто не в курсе, я хочу сказать, что я все процедуры делаю Джованни. И еще я здесь буду делать пластику лица. Да, вот так подтягивает лицо. Прикиньте, вот так, смотрите, видали? Вот, смотрите, опущено, да? И мне вот так сделают. Шо? И груди тоже я здесь буду делать. Вместе с грудями, кстати, живот сразу же уберут, сказали. Обвисший живот. И потом еще что буду делать. Ну, пока все. Кстати, знаете, что одна подписчица мне написала? Она говорит, уберите свои эти колхозные ресницы, как у коровы. И еще в тот раз мне сделали замечание про мои зубы. Че вы с грязными зубами ходите? Короче, у меня вот здесь вот тут где-то застряло что-то, да. И я снимала, и они увидели, что у меня что-то там застряло. И такие говорят, че вы с грязными зубами ходите? У вас там мясо застряло. И еще снимаете, как вам не стыдно. Фу, как противно, фу. Вот так прям мне написали, представляете? И вот что я хочу сказать, доктор. Я же снимаю все как есть. Я когда начинаю снимать, я не смотрю, как я выгляжу. И что у меня там в зубах застряло или нет. Я перед съемками не осматриваю свои зубы. Я свой нос тоже не осматриваю. Не дай, там может быть у меня тут сопля есть, нет. Я тоже это не смотрю. Вот, может быть, другие вот осматривают свой нос. Там нет ли какой-нибудь сопли, там что-нибудь не застряло. Типа, может, осматривают. А я абсолютно на себя не смотрю. Я беру камеру и начинаю снимать, не подготавливаясь к съемкам абсолютно. И да, всякое может быть. Может быть и сопля здесь застрять большая. Может быть в зубах что-то застрять, может быть. Всякое в жизни бывает. И зачем из-за этого мне писать такие сообщения? Фу, как противно смотреть. Сейчас напишут, что язык белый, не почистил язык. Короче, ну вот сейчас я готовлюсь к укольчикам колос, жду своего косметолога. Такая девчонка молоденькая, хорошенькая. Она на самом деле вообще нифига не молоденькая, ей 40 с чем-то лет, а выглядит как на 30, прикиньте. Вот Джованни, все в одном месте, между прочим. Все абсолютно можно сделать в одном месте. Даже анализы здесь дать можно, прикиньте. И реабилитация после операции, оказывается, даже есть. Представляете, ну? Подготовка кожи очень важна, то, что мы делаем колост, да, это мы насыщаем коллагеном, с питанием все обязательно тоже это нужно восполнять. И плюс можно добавить препарат, есть такой мезовартан. Мезовартан – это американская компания, то есть сейчас производится в Корее, очень хороший препарат с пептидами, которые как раз таки, там содержится пептид, который клеточки наши омолаживает, то есть они хорошо начинают вырабатывать и коллаген, и эластин. И как подготовка к пластической операции тоже хорошо, то есть там и заживление потом идет хорошо, и сама кожа, то есть тонус ее вот такой вот хороший. Там не только гиалуроновая кислота, а именно вот пептиды, которые работают на восстановление каркаса. Вот что интересно, почему у меня вот на правой щеке морщин больше, чем на левой? Почему это такое может быть? Ну, во-первых, у всех асимметрия, у нас, у всех лица асимметричные, это абсолютно нормально. А во-вторых, может быть, спите, скорее всего, на одной стороне, может быть, и на правой. То есть это тоже влияет. Понятно. Поэтому наши привычки какие-то повседневные, они у нас формируют вообще наш овал тоже. Плюс нам нужно всем уделять внимание уже сейчас как раз-таки у вас работа с телефоном. Вот так вниз лицо не опускать, тоже телефон поднимать наверх. Чтобы вот, ну конечно, вот как раз-таки овал, чтобы у нас был такой четкий и чтобы не было постоянного наклона головы. Все понятно, блин. Это тоже формирует, вот второй там подбородок, вот здесь вот складочки. Все, доктор, мы начали колоться. Я не знаю, конечно, можно говорить, начали колоться. Колостом колоться. Что только мы не терпим, девчонки, чтобы выглядеть хорошо. Все терпимо. Да, терпимо. А вы сами себе какие процедуры делаете? Раскройте секрет, пожалуйста. Вот М22 люблю. Фотон омоложение есть, то есть она и на связке работает, и на качество кожи. А укольчики Укольчики тоже обязательно. Какие? Ботулотоксин делаю регулярно. Ботулотоксин, он у нас расслабляет чрезмерную активность мышц, то есть там, где у нас Вы в мимические. тот раз говорили, что у вас в клинике почти все ее делают, да?
Ну, у того, у кого есть показания, биоревитализацию. Обычно же говорят сапожник без сапог, а это не Нет, про нам- вас. Нет, нам так нельзя, нам только в сапогах. Вам, наверное, И нельзя красиво. выглядеть, да, плохо. Конечно. Отличные новости для меня. Короче говоря, операцию фейслифтинг, понимаете, короче, подтяжку лица, операцию назначили на 6 декабря. Короче, на Новый год у меня Аллаберха уже не будет морщин. Аллаберха инде. Если весь анализдар, если весь анализдар хевет буха. Альберт, короче, операцию подтяжка лица на 6 декабря назначили. Прикинь? Прикинул. Я, короче, обратно сюда зашла, потому что доктор здесь, говорит, набивка пришел. А где этот? Рустам Набиев зашел сюда, да? А? В кафе? Привет! Привет! Мне муж сказал, говорит, Набиева не видел, что ли? Говорит, можно снимать, да? Да, можно. Можно? Вы же блогеры, так что, наверное, понимаете меня, да? А я такая, короче, выхожу, а я же лицо прокалываю здесь. Ага. Колюсь, короче, я. И этот Альберт говорит, Рустам Набиев зашел, ты не видел? Я говорю, нет. Вон же, говорит, его Порше стоит. Ага. На Порше катается Рустам Набиев. Сколько я охотилась за Рустамом Набиевым, и вот впервые я его живую вижу. Представляете, впервые. Я с ним вообще не знакома даже. Да, действительно, мы ни разу не встречались за все Да, эти ни годы, разу не встречались. хотя смотрю. Да? Смотрю. Чё, честно? Честно. Да? Честно. Вот так вот, Прикольно. сам Рустам Набиев, мини харай, блин, дуфтар. Как дела? Что здесь Хорошо, делаете? вы так изменились, капец. Страшно старая стала, Нет, вы очень сильно похудели. да? Я сильно похудела и постарела. Я же здесь собираюсь операцию делать. Мне вот на 6 декабря лицо буду подтягивать, как Гурченко. Вот так. Натяну. Ну, на вид картайдым, бляха-муха, вообще, ну. Очень хорошо выглядите. Спасибо. А вы что тут делаете? Тоже пластику лица? Нет, или я чё? здесь завтракаю. Завтракаю? Всегда завтракаю, да. В смысле, здесь Джованни, что ли? Да, здесь же все по-домашнему, так, по-правильному. А я слышала, что вы лицо там что-то прокалывали. Здесь? Я вот не помню, от кого-то слышала. Нет, Нет, здесь я делал межбровку, да, вот здесь. А, межбровку? Да. Что там делаете? Ботокс? Ну, да, как он называется? Что-то не помню даже, как называется препарат. Ну, у меня же вот это вот, у нас вот наследственная вот эта вот борозда, вот это вот. Ага, ну это у всех. Да, но она меня очень сильно бесила всегда, Да? поэтому я хотел это разгладить, так скажем. Вот, Курдыгин Мудостар. Даже Рустам Набиев ухаживает за своим лицом. Представляете? А я в 45 только начала ухаживать за своим лицом. Понимаете? В 45. А Рустам Набиев уже ухаживает за своим лицом. И даже вот сюда ботокс колоть там. Представляете? Что, когда правда. будем делать один день со звездой? Ой, Я же писала. да, вы писали. Ага. Не знаю, даже можно в октябре, наверное. В октябре? Да. Давайте. Сентябрь такой загруженный, октябрь тоже Загруженный? где-то после середины. Ага. Вот, доктор Ижитыгин, сам Рустам Набиев сказал, что в октябре ловим его на слове и узнаем, он человек слова или же нет, доктор. Слышали? Все слышали? В октябре сделаем рубрику «Один день со звездой Рустамом Набиевым». Короче, доктор, оставляю окошко. Давайте голосуйте. Хотите ли вы видеть в моей рубрике «Один день со звездой» Рустама Набиева? Что они хотели бы там увидеть в этой рубрике? Вот, Да, кстати, особенно что вот, хотите увидеть? Потому что не все же как бы условно показывается там. Вот что бы они хотели понять, узнать, вот как он это делает, возможно, как этот. Но мы же один день, это же не... Мы же спать не будем все вместе потом, да? Нет. Сегодня вообще хороший день, Дустар. Это просто обалденный хороший день. Я даже договорилась с Рустамом Набиевым. Прикиньте, он, оказывается, сюда кушать ходит. В Джованни, представляете? И здесь межбровку колет. Ботокс, короче, делает себе. О, Альберт. Все, я с Рустамом Набиевым договорилась на рубрику «Один день со звездой». В октябре. Аллаберха. Где-то в конце октября, наверное, будем делать. Вот его Порше осталось. Вот деловая колбаса, блин. Порше на юре. Так, короче, мне понравилось готовить слоеным тестом. Это, было вообще слоеное тесто, мол, нифига себе. Обычное, блин, дрожжевое тесто и баша. Это вообще нифига не слоеное тесто, мына. Обычное дрожжевое тесто алгана. Я и сама могу приготовить дрожжевое тесто и баша. Ёпарасоте, обычное дрожжевое тесто, еда не сягу бахату алгана. Форма. Ну ладно, а куда теперь деваться? Придется из него готовить. У меня, короче, осталось вот картофельное пюре, доктор, вот оно. Сейчас что-нибудь быстренько сварганим, красивое тесто.
Дай-ка, 2 штук, что ли? Ну, посмотрим, что за тесто продает. Кемелю был. Рестория. Там дымикен. Камырдары. Оценим мы ваш камырчик. Я сегодня пошла в магазин, хотела кое-что купить. И представляете, у меня на счете нет денег. Представляете? Я, конечно, вообще офигела. Неделю назад у меня также вот на счете не было денег, да. И я Альберту такая сказала, я говорю, Альберт, у меня на карте денег нету. Положи, говорю, мои деньги мне на карту. Да, положу. И так неделю, короче, да, положу. Я думала, ладно, неделя прошла, наверное, положил. Фиг тебе. Мне сейчас надо покупать одежду, потому что мне все большое. Я полностью меняю гардероб. Мне носить нечего. Мне постоянно приходится покупать что-то новое. Какого черта я должна выпрашивать свои деньги? У меня нету дорогих брендовых украшений, дорогих брендовых сумок. У меня расход маленький. Очень маленький у меня расход. И то, блин, да, шел расход, даже люди недовольны. Я трачу там, да, честно говоря, от своей зарплаты, может быть, 10%. Даже я, когда запускаю какой-нибудь бизнес, да, потом же этот бизнес приносит хороший доход туда. И чтобы запустить этот бизнес, все равно нам нужны какие-то вложения, правильно? И даже когда начинаешь вкладываться в этот бизнес, который я заработала с другого места, да, деньги. Свои же деньги хочу вложиться в новый бизнес. И там я должна объясняться, уговаривать. Их надо у Альберта выпрашивать и с боем прямо забирать. Трачу слишком много энергии, я считаю. Он такой человек, понимаете, он человек, этот, привык такой, боится риска, боится. Он за стабильность, он вот не любит рисковать, он плывет по течению. Улучшить качество жизни не стремятся, боятся, хотят до пенсии доработать на одном месте и обязательно в государственной работе, потому что это, как бы говоря, гарант какой-то государственной работы, хоть там копейки платят. Такие люди даже боятся взять ипотеку. Вот Альберт входит в такую категорию людей. А я нет. Смотрите, треугольные пирожки с картошкой. Взяла таук-боттары, смазала горчичным соусом. Ну-ка. Вкусно. Чесноком еще намазала. И все. Сушка, красавица! Ты мне очень нравишься. Это же Буланова! А вы знаете, что Буланова сейчас опять в тренде, между прочим? Эта песня хит была, мы танцевали на дискотеке. Алиса, громкость 10. Если ты мой свет, бродишь голову с коня, дай же ответ, что не позабыл меня. Ведь писем нет, вот уже 4 дня. Милый, не пиши, напиши. Прошу я, напиши весточку мне, хоть строчечку ты напиши. Ясный мой свет, ты напиши мне, слезою дождя на мокром окне. Ясный мой свет, ты напиши мне, весенним лучом на белой стене. Вот мои пирожочки, смотрите, какие красивенькие, треугольненькие. Вот мои таук-боттары в горчичном соусе. Тут у меня рис, сейчас я приготовлю его в мультиварке. И у меня еще винегретик будет. Такая я вот прямо унган. Я забыла еще показать вам. Сейчас покажу. У меня же еще овощи. Вот, к рису. Видите? Вот такие вот овощи вкусненькие. Короче, капец мне унган бися. Оксана Бельмедер такая. Блин, давайте я вам нажалуюсь сегодня. Пускай Альберт посмотрит сторисы. Может, ему стыдно станет. Это, конечно, некрасиво вот так вот делать, да. В сторис это выкладывать. Но я сегодня злая просто. Очень злая.
Пирожочки испеклись, доктор, я решила его намазать маслом. Вот таким вот деревенским сливочным маслом. Раньше бабушка так мазала. Ну, она, конечно, не так мазала, но я так. Мне лень было растопить, там еще кисточкой что-то, просто вот так намажу и все. Эх, я прям вспоминаю в детстве, как бабушка в печке готовила пироги, вытаскивала, хлеб из печки вытаскивала. Я всегда ждала, когда бабушка из печки вытащит хлебушек или пирог. Прямо сидела возле печки, ждала. Горячий, вытащит, да, вот такой маленький колобочек специально для меня делала. И прямо вот так его порежу и в серединку ложила масло. И вот так закрывала его и давала мне. Это было просто бомбически вкусно. Один жир оставили мне. И попку. Попку я не ем. Я не попочник. Блин. Весь жир капнул. Ёп, поймать. Я уж помылся, друзья. Дальше едим мясо. Не мешай ему. А? Nimeler işte bitti. Siz kaya hukuk kavuşkan bu maz gilebilir. Не мешай ему. Обе руки у меня работают. Вот, друзья, так не дает мне даже мясо кушать. Две руки меня специально за это заняли, чтобы я не кушал. Двумя руками, если была третья рука, третью дали бы. Шла. Ух, я кушаю.